Тому ми сейчас приступим к приготовлению розбіфа. Це абсолютно безпрограшний варіант, принаймні для мого чоловіка. Він буде просто щасливий, що я нарешті навчуся вірно смажити до потрібної консистенції розбив. Не терпиться почати. Нам понадобиться гаряжя вирізка свіже, красиве, сочне. кроме того, нам для жарки нужно свіжий тим'ян, розмарин. обычные специи. Для изготовления соуса нам понадобится консервированный тунец, такие же каперсы, немного майонеза, специи. И для подачи мы будем использовать микс салатов с помидорами черри. Сначала нам нужно правильно почистить нашу вырезку. Сначала отделяется вот такая вот так называемая головка. Она вот у вырезки называется именно вот эта голова. Ее нужно вот аккуратным надрезом так, мы отделили голову. Так. Теперь вот у нас вот есть такая вот пленка. Она очень твердая, и она нам будет мешать в приготовлении. Э -э поэтому с помощью ножа поддеваем пленку вот так на всей длине. Угу. И делаем легкий надрез. Дим, а навчика нам верно выбирать мясо? Якость, разумеется, оно хорошее, и оно хочет и само до, до мене на кухне. Правильно выбрать мясо довольно несложно. Важно просто на него очень внимательно смотреть. І е, замічать очевидні якісь мінуси. Це для тебе вони очевидні, а я тільки на початку шляху. Розкажи мені, що треба дивитися. Ну, во-первых, не може бути ніяких кровоподтіків. Е, Слідів розрізів, розривів. Е, Цвіт має бути рівномірним, е, вираженим, ярким. Дім, скільки конкретно нам знадобиться за цього шматка? Чи він весь піде, і скільки тут взагалі? Ну вот здесь, значит, на скидку вот уже осталось где-то кило 200-кило 300 угу. чистого мяса. Для одного алкохольного человека? Для одного но любимого человека около 300 грамм. Угу. То есть вот такой красивый кусок. Дівчата занотували, для одного коханого 300 грамів. Ну що ж, пора жарити наш кусок м'яса. Так. Е, виставляємо нашу казкову плиту на потрібну температуру. Да, Вона має максимальна бути, так? Іменно. так. Крім цього, ми беремо наш тим'ян тим і, і розмарин. розмарин. Е, со стебля ось вот так вот достатньо просто поснімати. Давай, у мене так ручки будуть гарно пахнути. Да. Сковорода практически нагрелась. Возьмем немного оливкового масла. Буквально ложку столовую, может быть, немного больше. Начинаем жарить. Все закладываем прямо туда. Прям в туда, травку? Да. На мясо или просто на пакет? Под, под мясо. Скажем так, под мясо. А сколько часов у нас займет просмашка мяса? в районе 12-13 минут. Uh -huh. В Зачем? это время мы можем приготовить соус. Uh -huh. Так. Как мы говорили ранее, для соуса нам понадобится консервированный тунец, консервированные каперсы, майонез и специи. Вот у нас все есть. Каперсы это э, ось. Да. Я думаю, что это горошок. Если на каперсов, то краще их бы купить, да, что они не заменить. Э, ну, можно. Есть, конечно, в общем-то, хитрые способы замены каперсов, но будет только приближенно. Вполне можно использовать даже обычные маринованные огурчики. А тобто, и... каперсы надают всей э, э, маринованной остроты. Да, и они еще соленые. То классно. есть можно даже смешивать соленые огурчики с маринованными. Так, э, ну что ж, немного перевернем. Вот смотри, оно уже становится сочным. Ой, я к воду швы прихватилась, классно. Да, это все благодаря нашей замечательной плите. Так, еще Ах. добавим. Я переживал, что оно угу. чересчур прижарится, но так как надо. Угу. Дим, а как понять, что мясо готово, и как вообще его не спалить? Есть, в общем-то, старый поварской способ. На руку. То есть вот мы вот так вот соприкасаемся, и здесь вот трогаем. Угу. Вот почувствую разницу. Вот когда мы трогаем так, угу. это мясо с кровью. Угу. Когда мы трогаем так, это мясо с э, среднее с кровью. Когда мы трогаем так, это мясо уже э, среднее практически без крови. И так полностью готовое мясо. Ось, вот, чтобы проверить наше мясо, треба які пальцы проверить? А, средний и большой. Да. Средний и великий. Да, да, А ну это слишком легенько, да, моя бути? А, ну нет, ты сильно, ты слегка просто а, и и ага. вот оно должно быть довольно мягким, так как у нас э, должна быть довольно хорошая прослойка э, слегка проготовленного мяса с э, обильным розовым соком. То есть мы же готовим розовый э, с кровью. Ага. Так. А це не ж готовить разбив с кровью? А это даже полезно. А правда? Да, это даже полезно. Очень твоя конкретная порада, готувати из яловичины. Але, если у людей ищет вподобання, можно ли с каким-то мясом? если вы хотите приготовить мясо с кровью, то вполне в этом случае можно использовать смело баранину, угу. баранину и гнятину. Они по показателям и, кстати, по диетичности где-то рядом. Так что с нашим соусом. Каприца Е, тунец. Да, сначала нам нужно это все с помощью блендера сделать очень быстро. Каприца с тунцем. Да. Все, я думаю, готово. Солим и заправляем перцем мельницы. Просто на пательне, да, ты да, Да. Ну, всякую специю нужно слегка обжарить. Переворачиваем на другую сторону и проделываем операцию снова. Тим часом і розмарін, і тім'я віддають нам свої трав'яні запахи, і в нашій кухні пахне просто фантастично. Цей запах не може не пробудити апетиту у вашого чоловіка. знаешь, меня трошки лякает, что оно сверху начато как уже подгорело. Ну, немного. оно на самом деле не пригорело. Вот это вот прижарка, ну, мы же все знаем, что средством от каких-то негораздов, скажем так, с нашим желудком, когда мы переели, это активированный уголь. Вот это, естественно, его заменитель. Очень выявляется, что это наиздоровейшая ежа для вашего человека. Ты у нас не только шеф-кухар, а еще и шеф-ликар. Так, соус. Теперь мы, в общем, то, что мы перебили смешиваем с майонезом. Все просто. Майонезом. Давай доверю тебе. Ты используешь покупный майонез или делаешь его сам? Всем рекомендую использовать, конечно, если вам не лень его готовить, и делается это совершенно недолго, а собственного изготовления. Как его приготовить? Можешь в трех словах сказать? В трех словах. Желтки, масло, горчица, соль, сахар и немножечко уксуса. Вот у нас домашний майонезик с каперсами и тунцем, и мяско. Я уже давно выключил плиту, угу. и оно, скажем так, у нас доходит. И отдыхает. Очень важно мясу дать отдохнуть, чтобы все процессы прекратились. Почему? Потому что если мы его начнем сейчас горячим нарезать, то наш сок просто вытечет, и потом мы получим в итоге довольно суховатый кусочек. Давай его уже гиставать и подавать. Давай. Я уже тримаю на подготовке мои щипцы, чтобы вхопить этот ластый шматочек и выкласти его на твою тарелочку. Так, мы тогда... Сначала положим пару ложек соуса и сделаем такой легкий штришок. Mm -hmm. Ну что ж, будем нарезать мясо. Так. Клади его на доску. Ого, на ваш Слуха, тебе такой шматочек, такие будет сабуды. Сочно. Теперь нам нужно его нарезать. Mm -hmm. а, можем использовать как щипцы, так и вилку, кому что удобно. Кусочки должны быть шириной э, до полусантиметра. Какие ты напипу рады до из стравы? Однозначно красное сухое вино. Выкладку можно делать как по кусочку, так в общем-то. И уже оно красиво лежит у нас на доске, ожидает просто вот с ножа одним уверенным движением. Так, теперь пару последних стрижков для нашего блюда. А, отличная вещь помидоры, а тем более помидоры черри. Почему? Потому что они и красивы, и практически нигде не бывают лишними. Да, ну, действительно такие, э, цикавые на смак. Ой. И кажется, что овощи завжди допомагають притравливать мясо. Именно логичным будет добавить несколько каперсов. Они там присутствуют. Нашому рецепті. Ну що ж, здається, страва, якою ми будемо дивувати свого чоловіка, вже готова. Наш прекрасний сочний розбиф, а, з соусом із тунця готов. Ну що ж, Юля, я дуже хочу, щоб ти спробувала і е, оцінила правильний розбив. Так, я одразу відріжу собі шматочок так, щоб і. Соус свій зацінити. Так. За текстуру воно дійсно дуже соковите і взагалі не тугеньке. Його легко різати. Ти знаєш, я починаю розуміти чоловіків, які фанатіють за м'ясом з кров'ю. Я й сама вже записуюся у фанатки. І соус прекрасний каперси твої надають такого незбагненно приємного смаку. Яке відтіняє м'ясо. Язко. Обов'язково дівчата приготуйте для свого улюбленого чоловіка м'ясо, яке йому надасть мужності, а ви в його очах станете справжньою чарівницею. Ну що ж, дорогі друзі, я хотів би вам посовітувати цей соус із тунца і каперсів використовувати також і для салатів, і для других закусок, які сочетались гармонічно з цим соусом? Класна ідея. Треба обов'язково як приготувати її чоловікові. Дів з кров'ю. Очистіть м'ясо від плівки. Розігрійте оливкову олію на патильні і обсмажте вирізку з усіх боків. Додайте розмарин, чебрець, а після приготування посоліть і поперчіть. Для приготування соусу змішайте тунець і каперси у блендері. Потім додайте майонез. Далі посоліть і поперчіть соус. Розбів, наріжте з кибочками, покладіть на мікс із зелені, полите соусом і прикрасьте помідорами чері